Привет! Извиняюсь за такое плохое освещение, но я не могла выбрать другого, но если бы я перешла в комнату, моя мама спит, ей рано утром вставать, и я не стала снимать в комнате. Сегодня мы с вами будем делать замечательную вещь, которая нужна каждой куколке в доме. И это будет камин для кукол. Что нам для него понадобится? Краски и цветные карандаши или фломастер. Любой фломастер, любой клей. Это у меня клей, да. Можно горячий, можно такой, как у меня. Еще нам понадобится любая коробочка. Еще нам понадобится щетка. Еще нам понадобится коробочка любая. Я взяла маленькую вот от разукрашивания шара. Ну, я на Новый год у мамы на работе подарили разукрашивать шарик, и от нее я взяла коробочку. Еще нам понадобится канцелярский нож, ножницы, линейка, фломастер, я говорила уже, клей и альбом для рисования, чтобы нарисовать огонь. Можно распечатать так, но я нарисую, потому что у меня нет красок на принтере. Для начала мы отрезаем вот эту часть все вот эти части лишние от нашей коробочки. В этом нам помогут ножницы. Лучше пользоваться маленькими ножницами, потому что большие они не очень удобно будут для такой маленькой коробки. Дальше мы же будем красить или обклеиваться клеющейся бумагой. Мы вот от каждой стороны, я сама придумала, как сделать такой камин, так что не судите строго. А от каждого края, от низа не надо, то есть от трех краев, от этого, от низа не надо. Мы отмеряем по 1 сантиметру и делаем линии. По этим линиям мы вырезаем ножницами картон. Вот что у меня получилось. Также можно больше места, но я решила именно столько. Мне вполне это нравится. Если у вас нет такого канцелярского ножика, вы можете также использовать маникюрные ножницы. Потом мы обклеиваем или разукрашиваем, но я это сделаю чуть позже. После этого мы берем вот этот оставшийся картон и из него вырезаем вот сейчас размеры. Сейчас я вам расскажу какие. Вот у нас будет 4 сантиметра. На 1 сантиметр делаем полоску, 2 полоски и прицепляем вот таким образом. Я тут поняла то, что надо делать не 4 сантиметра, а намного меньше. Вот смотрите, у нас же есть вот эти боковинки, мы из них можем спокойно сделать, чтобы вот это не тратить, потому что это нам может в дальнейшем понадобиться. Так, сейчас. Вот так. И, то есть, подровнять их по одному размеру, вырезать, склеить вместе. Да, лучше делать 1,5 сантиметра, потому что, можно 1, в принципе. Не мое дело. То есть на каждую делаем по 2, то есть полосочки, чтобы у нас получилось. У меня так меняются планы, то, что я решила делать. Знаете, если бы вот этого всего не было, и осталась только часть, было бы очень красиво. Так. Дальше мы просто берем и, главное, чтобы углы сошлись, вот так приклеим.
Вот. Мы после того, как мы приклеили, мы рисуем наш огонь. Берем вот эту часть. И чтобы стоял наш камин, мы приклеиваем. Мы можем взять гофрокартон и сделать размеры чуть больше, то есть сделать вот такой размер, то есть с каждой стороны по полсантиметра отмерить, вот, и узнать, какой длины будет. И чуть побольше на сантиметр сделать, и получится, и склеить эти две детали. Разукрасить и склеить. И наклеить вот сюда. Вот и получается такой камин. Разукрашивать и нарисовать огонь можно так. Мы сначала простите за посторонний шум. Вот такой огонь у нас получается, но чтобы он был не скучный, мы его подкрасим таким, оранжевым, да. Вот огонь у нас получился, и мы его вклеиваем. Так как у меня сейчас вот так вот вклеиваем, и потом делаем вот эту часть. Я на фотографиях вы увидите вот какой у меня камин получился. Если вам понравилось мое видео, не забывайте под ним поставить палец вверх, подписаться на мой канал и пока-пока.